У меня есть все диски мультиков. <сёх> Ты знаешь, что такое новости? Что это? про Украину. Это там, где мультики смотрят. Кино. Которое мы смотрим. Классно, хорошо. Что смотреть мультик. Кино. Моя мама смотрит кино и папа тоже. Два телевизора и один компьютер. Всегда на компьютере и на телевизоре. Mm, все рассказывают, там показывают, ну чтобы все смотреть. Ну папа вытаскивает ну там втасква... из компьютера на телевизор и он входит туда. Мультики. Там еще что? Какое-то кино. Там, а ты Например, ты... Буратино. А ты что любишь смотреть? Мультики. Я смотрю мультики, которые называются Винкс. Mm -hmm. фею. Я мультики на компьютере еще люблю. Единственное мое в мире. Или, или пожал, что там по подробности мы смотрим. Кого-то побили, откусили палец. Люди хотят, чтобы это не было беды. Раз их показывают по телеке, прыгают, рассказывают что-то. Я сама включаю телевизор и ноутбук. Mm -hmm. Часто телевизор смотришь? Mm -hmm. Не часто, всегда, наверное. Mm -hmm. Да, иногда папа говорит, все, давайте не смотри. Ну, он всегда кино смотрит, ну, на компьютере папа. Ну, кино смотрит. Он, ну, он с компьютера включает из телевизора, потому что у нас новый телевизор. Папа сам смотрит новости, и мама, и папа. Мама, на тайм-аутинге. Мама, на мультик смотреть. И кино но, мне нечего делать, но, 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 но мультик посмотреть. Да, какой-то мальчик был, и, и когда-то он нашел одного мансона. Ну, и, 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 не знал, ну, как ему плавлять. А потом научился. И, и у него на, нас есть друзья. А, скажи мне, пожалуйста, ты знаешь, что такое новости? да. А что это? Украина. Чем показывают всякие программы. Ты знаешь, что такое новости? Да. Это рассказывает о чем, что там делается. И в каком, и в каком городе кино с мамой смотреть. Это что показывает мультики или кино. Ладно, что, что там показано у ну, этих? Я люблю. Ну, походи. А еще Монни Я смотрю с бабушкой и с бабой в фильме. Колечко-кольцо. Да, это взрослые. Я их тоже смотрю. Я люблю программы про животных смотреть. Тетя и дядя там есть. Тетя и дядя. Они говорят, что в новости есть какие-то интересные или неинтересные, там аварии, больничные вот эти вот, чтобы они занимались больницей, что там делали. А это когда они избиваются, когда авария, не смотрят люди, куда на светофор, то они избиваются аварии, и люди попадают в больницу. Это что стать диктором надо учиться, знать, знать, чтобы приходить через дорогу и учиться в школе, в институте, на работе, чтобы они знали. Диктор рассказывает. Не диктор, диктор. Диктор? Да. Диктор рассказывает в новостях, что про новости, что затопили Крым. Так, я уже знаю. Угу. Ты это недавно да. смотрел? Ну да, недавно. Угу. Когда я был еще, когда мне было еще 4 лет. Чтобы было весело. Там снимают. Что? Кино, новости. Все на компьютере смотрю. Потому что можно играть, что захочешь делать. А на телеке просто клацать надо, куда хочешь на телеке. Это люди смотрят кино, а дети смотрят мультики. Взрослые смотрят новости, когда там убивают всех людей плохих. Нажимаешь на пульт, а там другое всякое идет. Я тебе Бабушка да, а мама с папой иногда нет. Чтобы, чтобы переключать канал. Когда я переключаю, там новые программы переключаются. Это, которые там про передачу показывают, про, про, музыку. И и вот эти правари. Ты любишь смотреть телевизор? Да. Часто его даже... смотришь? Да. И мультики показывают. А сильно долго нельзя, а то может уже глазки вылезти.